единорожки. И сейчас я в подъезде снимаю для вас начало видео. Сегодня мы будем закупаться всеми для слаймов. Сори за плохое освещение, просто я в подъезде. И погнали в магазин. Идем, девочки и мальчики. Настя, такая или нет? Материал для вафелек. Вот еще есть побольше. Большие. И сейчас мы идем в улыбку радуги. Надеюсь, вам меня слышно. Стенд с кремом, девочки. 41 нормально. Не есть. Вот за 29 увлажняющий есть. 50 миллилитров. Вот я вот такой крем себе, наверное, возьму. 39, 80 миллилитров. С маслом оливы и масло авокадо. И молоко витаминное. А еще есть такой вот милый крем по 89. Котики. Я возьму себе вот такой вот за 39 с экстрактом маслом оливы и персика. Антисептики по 61 рублю. С алоэ вера и виноград, зеленый чай. Это жидкий спрей, антисептик, это гель. Еще есть вот такое вот жидкое мыло по 36 рублей по скидке 300 миллилитров. Прозрачное и вот такое бирюзовое. А вот по скидке по 3-4 рубля персик, жасмин, яблоко, банан, манго, очень много. 500 миллилитров. И эти по 44, а эти по 34. Я возьму себе вот такой вот с манго 500 миллилитров, 44 рубля. И крем. Это мыло. Я решила выложить крем и возьму вот эти крем мыло, нужно так крем мыло. Ну, у меня дома много крема еще. Ну, короче, ребята, я купила в улыбке радуги пену 400 миллилитров. И еще купила крем мыло, который я вам показывала, с манго. Вот так вот, девочки. Я приду домой, я покажу, что я все купила. А сейчас я иду в Дикси. Дикси. Заходим, девочки. Здесь можно посмотреть тоже какие-то медведя. Решила для салфетки есть такие. Baby Boom. И вот такие вот. Возьму их. Нашла вот такие наборы, жвачки для рук. Слаймы.
Butter слайм. Ой, там еще есть шариковый пластилин и слайм. И единорожки, еще раз приветик. Я уже дома. И сейчас покажу вам мои покупочки, которые я купила с вами для слаймов. Первое, я купила вот такую огромную пену на 400 мл. Она, конечно, не дешевая, но я взяла себе ее. Еще я взяла вот такие вот салфетки. Такие вот важные салфетки. 15 штук. Вот, с алоэ вера. Еще, ну, чтобы протереть поверхность всего салфетки. Еще я взяла вот такое вот крем-мыло манго. Сейчас давайте откроем, понюхаем. Здесь, кстати, 500 мл. Кому интересно, брала это крем-мыло в улыбке радуги. Оно прям манго пахнет. Прям вот таким манговым леденцом. Очень вкусно. Очень большая пачка, надолго хватит. Вот. Там, конечно, не прозрачный, но я взяла для оригинал слаймов, подойдет. Следующее я взяла там на проверку всяких клеев. Такой прозрачный клей для пазлов 115 мл. Стоит он 70 рублей. Ну, нормальная цена. Вот. И еще купила вот такой вот Woodmark клей. 33 рубля. Да, кстати, очень дешевый. 85 грамм. Нормальный такой. Это ПВА. Вот, он здесь так вот открывается. Ну, в общем, будем проверять эти клея в одном из следующих видео. И еще я купила вот такой вот слаймик, но распаковка на него будет попозже. Я сейчас коплю слаймики, покупаю их много там, вот, и потом я сниму большую распаковку всяких слаймов. Это такой крем-слайм, может быть, вы такие видели, с ароматом клубники. Вот, и он тут запакован прям как ниндзя-слайм. Еще есть, я взяла с ароматом клубники, а еще есть такой с ароматом мороженого, с ароматом банана и с ароматом йогурта. Вот, видите? Нельзя говорить детям меньше 3 лет закрутить всю коллекцию крем слайм. Вот. Вот все мои покупочки. Такая небольшая закупочка всего для слаймов. 2 клея, слайм, салфетки, крем-мыло очень большое и большая пена. Всем спасибо за просмотр, всех люблю. Спасибо, что были со мной в этом видео. И всем пока!